по передвижению, перебежка ну, где-то до 10 метров, Сейчас, потому что Давай. за это время вас видно, что Шо. вы уже бежите, соответственно, противник человек на вас реагирует, он не живите, То есть, есть, есть где-то там, ну, 8-10 метров, не больше. 이게 세트가 되게 이게 Ходите дальше. Надо быстрее, быстрее. Аризона сейчас пойдет. Смотрите, как пошел. Аризона за ней. Сразу пошла Флэш. Сразу вперед. Занимаем территорию. Раз. Аризона занимает позиции. Грин подает. Айова догоняет. Подтаскиваем пулемет. Вперед. Айова Флэш. Вперед! двигайтесь, она чуть в стороне за какой-то двойкой идет, понимаешь? То есть огневую, не просто тупо по центру, Я а по а двойка осуществляет движение, она к тебе <соснов> пускает внимание. Огневая группа идет, ее Я на плечах, она чуть в стороне. Согласен. М здесь мое видение было такое, что <соснов> здесь просто территория так. Возможно, <соснов> Техас на надо было чуть правее, <пространство> да? Да. Но это <пространство> здесь... Да, что нужно? Что Мастерство. нужно? Быстро. То есть Техас сел, Аризона уже готова, они уже блэк. И, и мы уже, то есть... Мы даже, может быть, чуть-чуть будем одновременно двигаться, еще? Может быть. Техас закрывает, и, и Аризона, и Айова вместе проходят, да, садятся, потом Техас, то есть то один, то два, то два-один, то есть как бы... А вот. Вы смотрите сами, просто у вас случается, ну, что две пытаюсь. двойки идут впереди, они все сковывают внимание, огневая группа да. идет чуть дальше за двойкой, и опять же, ты там находишься, Но да? да? Вы, вы, То есть цель выявляется этими двумя двойками, они орут, там, не знаю, там, контакт, э, 11 часов, там, два человека, соответственно, ну, как бы, это для огневой группы, и для тебя, для твоей координации, у тебя там... Там, допустим, еще там есть несколько двоек, ты можешь их перемещать в этом огневом бою. Когда вы уже цели нахватили, вы видите, знаете, где они находятся, соответственно, там вы концентрируете огонь, подавляетесь вместе. По идее, вот сейчас вот этим двум человеком они могли вообще не... То есть, если был огонь правильно, как бы сконцентрировать, да, совсем как бы получилось, у них тоже подостало. Да, а да, у них мешали, они не них мешали. Нет, у нас, смотри, у нас разрозненно получилось, а у них наоборот куча. Они как бы вместе пошли. Да, да, пошли. Да, отдельно, да, они да, вместе. А вы отдельно, да, вместе. решили ну, немножко так больше скидывать, Да, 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 пошли туда другую. Ну, ну это в принципе да, как да, бы коррелирует с нашей как бы тактикой вообще по отдельно, как как команда. Ну кай, парни, дух, пожалуйста, оставьте сейчас с вами. Да, так да, так да, все, давай, это самое, давай, по вдоль стены и налево. Дух оставь. Делайте имитацию последнего как раз рыбка вместе с То есть вы подошли на рубеж, то есть пошел детективный огонь, фраг аут, фраг, аут, соответственно, после чего финальный штук. Окай, да. Я подам команду на гранаты, сделаю имитацию метания гранат. Павел сказал. Ну, чтобы привыкали. Поняли, да? Да. Все. Пошел! Дальше дистанция внутри группы. Аризона Блэк. Аризона Блэк, продвигаемся дальше. Это штурм. Быстрее продвигаемся. Четче. Айова, Техас Блэк. Аризона Грин. Потому что, что началось все с того, что ты выбрал территорию, по которой ты не можешь пройти. Тебе надо было идти напрямик. Аризона да, и Техас да. – это основная ударная группа. Но, был, но, да. Сегодня. Это кажется, люди с дымами. Конечно, а, конечно, желательно, чтобы не они не смогут, были проворные, но, ловкие, так. не привиненные к каким-то тяжелым снаряжениям, которые занимаются постановкой дымов. А, предполагается, что к этому сезону было бы неплохо, если бы мы какое-то количество дымов закупили, да, чтобы на какие-то крупные игры мы могли вот этот Lucky наш делать. Соответственно, когда происходит постановка дымов, эти люди очень часто оказываются убиты, но тем не менее они создают вот этот рубеж. Дальше в один, скажем так, в одно ядро все тяжелое вооружение, как-то пулеметы, допустим, да, там или мощные какие-то магниты, собирается. Соответственно, вот это как раз ядро пробивает какой-то коридор. Впереди идут штурмовики, примерно как мы с вами, войски, которые у нас работали по коридору. Чуть дальше вот это ядро. Массированный огонь пробивает вот эту оборону. Дальше врываются штурмовики, чистят как фронт и, соответственно, этот фронт разворачивают. Ну как-то так. Да. Вот. Вопрос. Да. А марокканский локистрайк можно сделать? Планируется в сезон, сезон тоже да. закупать марокканский лакистрак. И засовывать сюда в каски, это будет модно, кстати, это будет там тренд сезона. Предложение какое? Смотрите, сейчас у нас есть еще время, можно поработать еще двойками упражнения. Можно устроить двухсторонку. Двухсторонка будет «Swan Fox». Против против против, с вам Фокс против всей старшейся части. Окей, у вас есть. просто Спасибо. больше пулеметов, больше вооружения. Считаю, что будет производство Давайте чем потренируемся Хорошо, тренировки. еще есть упражнение. Возвращаемся блядь. к упражнению, и которое нужно для закрепления. Это две двойки и огневая группа против одной двойки, которая находится там. По готовности заряжайтесь, говорите, давай, возвращаемся. Давай. Сильный как дебил. Умный как дебил. Аризона Техас Блэк. Техас Блэк. Аризона.